Добрый день, уважаемые зрители, посетители моего канала, уважаемые гости. С вами ведьма Аграфина и мой канал Магии и Колдовства. На моем канале вы можете найти как и ритуал для самостоятельной проработки, много раскладов на разные темы. Также я веду стримы, где напрямую общаюсь по вопросам магии, мистики. Выполняю самые сложные ритуалы, в том числе это и кладбище, и вызов сущностей. Исправление чужой работы, любовная, денежная магия. Так, решительно. Для решительных. Сегодня у меня расклад, диагностика негатива. Если у вас есть какая-то неприятная ситуация, что-то произошло, вы хотите узнать, насколько есть влияние посторонние вмешательства, или это бытовой негатив, или это какой-то родовой. А может, то, что случилось с вами, это может быть также и астрологический период. Как вы любите говорить, прописано по судьбе очень много также негативных моментов человеку. Есть еще случайное колдовство, то есть мой расклад уникальный, он многослойный. Вы можете что-то переступить на улице или поднять, или вас кто-то подошел до вас, дотронулся. Просто есть случайные переклады на незнакомых людей, всякие разные. И вы можете также стать жертвой этого воздействия. Также есть просто бытовой негатив, есть нюансы, когда над вами действительно очень серьезно поработали. И смотрим. У меня есть карты Таро теней для диагностики негатива. Она будет у меня первая во всех трех вариантах. Загадывайте, о чем вы хотите узнать. Первый, второй, третий вариант. Или выбираете просто по рубашке. Итак, смотрим на первое. Состояние вашей энергетики. Что? В чем нуждается? Именно Люцифер. Люцифер. Ну, Люцифер это скорее все-таки ваша личность, ваша карта, где вы пытаетесь поднять, кажется, кусок, который вам не по силам. Все-таки Люцифер остается вот именно в этой колоде, как ни странно, имеет позитивную трактовку. Где-то вы обуяны все-таки вот этим Люцифером, то есть он все равно придает вам силы. Может, вы маг, или начали заниматься магией, или решили что-то в своей жизни изменить, почувствовали какую-то силу, власть над людьми, но вам чего-то не хватает. Вот можно так это сформулировать. Ну, то есть мы сейчас, хотя по Люциферу может быть так же, что вот почему вам сил не хватает, что-то вы соблазн какой-то, соблазн. И сейчас посмотрим. Есть какой-то надрыв в этой карте все-таки. Почему вы не тянете? Так, первая карта. Все-таки, если действительно вмешательство со стороны. Любовники. Ну, тут любовная карта. Да, тут любовный треугольник. Все-таки тут любовная. Также вы представляете кому-то, вы конкурент. Конкурируете. Ну, чаще сейчас посмотрим. Помню расклад общий, но скорее всего, что это все-таки конкурент в любви. Поскольку вот это любовная карта. Вы кому-то мешаете. Также это может быть борьба за любовь. Не обязательно там мужчина. Это может быть какие-то поклонники. Так, раз. То есть вы чувствуете в себе силу. Все-таки конкуренция. Если на вас есть, да, у вас есть недоброжелатели, вы почувствовали в себе силу, ну, давайте полностью проверим, почему ваша энергетика все-таки вот не в полной силе, вы чувствуете себе, что вам как будто не хватает, опять же, вот, конкуренты, конкурентка. Что по поводу бытового? На бытовом уровне нельзя, кстати, на бытовом уровне нет серьезных помех. То есть это что-то... Люди, которые не могут, по крайней мере, до вас дорасти. Это если даже они что-то пытаются как-то с вами заигрывать.
Слива энергии тут нет. Все-таки вестник кубков. Вы с ними разделываетесь, играючись. Если на вас магия приворотная, неумеренность, но это также не говорит о четком каком-то негативе. Скорее тут вы человек страстей, вас кроет из стороны в сторону. Может быть какой-то легкий морок, когда вы чувствуете перепады настроения или начало какой-то магической работы. Вот так страсти, увлекающейся. Есть такое. Тут пока такого радикального ничего не вижу. Ладно, если в вашей ситуации действительно еще какого-то рода пробой со стороны. Сейчас посмотрим вообще на что. Иллюзия. Тут морок, морок. Вас водят за нос. То есть некая работа, где либо это ваша защита так работает, что вы чего-то не замечаете, вам как бы неплохо бы прозреть. То есть вы пропускаете мимо, может быть, возможности. Когда надо, не надо, у вас начинаются перепады настроения, психи. И таким есть тут, есть над вами работа со стороны. Такой вот, закрыли-то вам глазки. Так, кстати, это также может быть легкий какой-то приворотец. Это морок. Морок, иллюзия, где вы не замечаете важные детали. Естественно, что это может сильно повлиять как и на карьеру, на личные отношения. Давайте так, ваш астрологический период. Да, у вас нормальный, стабильный. Смотрите, тут карта неплохая идет. Так, стабильность вам хотелось бы взмыть куда-то, но у вас есть конкуренты, на вас есть какая-то работа, скорее по закрытию от вас, вот чтобы вас не видели, чтобы у вас была иллюзия, что все хорошо. Давайте, есть случайное колдовство, есть ли такое что-то, на вас может быть обратка. Ну как обратка? Возможно, что вы пытаетесь, также началось с того, что вы сами магичите. Опять же, что вы пытаетесь куда-то продвинуться, а еще что-то больше кусок ухватить. Но вас возвращает назад на то же место. Также это может быть такая вот как передача судьбы от кровных родственников. Вот на каком уровне они были, на таком и вы. Вот вроде бы вам как бы и комфортно, но больше вы пытаетесь на большее посягнуть, но вас удерживает назад. Тоже карта неплохая, то есть такая средняя очень стабильность, но больше мы тебя не пустим. Тут есть морок на вас, что кто это делает, зачем, ну как тут конкуренты в какой. Знаете, это где-то ближайшая семья, ближайшие родственники. Также это могут быть люди, с которыми вы что-то не поделили материально. Это могут быть всякие соседи, какие-то споры материальные, то есть либо напарник по работе, вот может быть какой-то, не обязательно конкурент, может мы с ним на пару работают. Вот он, тут больше вот такого плана. Делят с вами кусок и, соответственно, вы можете чего-то не замечать, что... Ну, давайте, ну, вообще-то надо, конечно, тоже... Тут серьезного негатива нет, сразу говорю, что тут какой-то... тормозят дела, что-то не движется, что-то медленно, хотелось бы больше, но ни туда, ни сюда. На вас морок, и вы не замечаете. И человек этот явно, что ваш конкурент, также это может какая-то сестра, с которой вы спорите за квартиру, вот такая вот какая-то ситуация. Есть тут вот такого вот плана. То есть что-то серьезного. Да, вам мешают люди, которые вам двигаться дальше. Но это скорее конкуренты и также это близкие люди. Там указано, что это кровные родственники. Может быть не кровные, но те, кто с вами ест, пьет также вот. Почему-то свежее что-то. Так, второй вариант. Что-то случилось или что-то происходит. Конкретно, что вам не нравится, думайте, смотрим. Если в этом негатив, что это за негатив? Если он... Так, монах Авель. Так, монах Авель, ну, конечно, надо уточнять. Потому что, это все-таки был монах. И он обладал даром ясновидения. Естественно, что как монах он чист был энергетически. Но он страдал от этого.
Не от всяких неприятностей, то, что он знал, его либо расстраивало, либо не нравилось то, что он предсказывал вот так. Ну, также тут можно сказать еще такой вариант, что вы либо переусердствовали с защитами, либо у вас закрыты дороги. Потому что монохавля означает часто уединение, закрытие какое-то. Если у вас что-то в личном происходит, допустим, замуж не можете выйти, что-то сделать, то вас закрыли. Это уже тогда. Сейчас посмотрим подробности, потому что закрытие. Ваш серьезный негатив. Влияет ли он сейчас на вашу жизнь? Да. Все-таки тут пошел двойка мечей. Это конфликт, причем жесткий. Жесткий, вы пытались как-то вот так сяк решить. И теперь у вас пошел конкретный Рубилова. Рубилова пошел. Пошли рубить друг друга. У вас есть конфликт, у вас есть враг, причем этот враг с вами реально общается. Это не какой-то там есть. Что влияет, как если какие-то враги, как они действуют, вот все. Видите, девятка жезлов, забор. Это возникают неприятности из ниоткуда. Также это могут быть соседи, это могут быть люди, которые совсем с вами рядом или занимаются тем же самым. Вообще всяческие препятствия вырастают, и вам постоянно надо с ними бороться. И вы уже, это 9 жезлов, представьте, вот это все надо, по 9 раз вам приходится все переделывать, 9 раз вам придется бороться, то есть вот так вот они значительно усложняют. То есть, скорее всего, что вы и защиты делали, и тут вам борьба такая. То есть, кто чистился, может быть, кто занимается своей, может быть, вы сами занимаетесь какими-то отчитками себя. Смотрите, тут либо вы не дочистились, у вас закрытие, то есть активной фазы нет, но закрытие, либо вам надо делать на позитив, потому что тут есть ситуация, где вы изолированы от всего, вот вас изолировало. Если у вас какие-то, же говорю, что в личной жизни стопор, это закрытие. Или перечистились также. Что может быть сегодня сказать о вашей любовной приворот? Это нету, тут как на вас, как амулеты даже. Неплохая карта, что у нас сегодня никого негатива толком даже нет. Что можно сказать о вашем порче на физическое тело? Также двойка кубков. Ну, вы так очень хорошо собой занимаетесь. И единственное, что при обращении все-таки к эзотерику или в защитах, ну, тут надо разбираться. Переусердствовали. Есть ли влияние родового негатива? Ага, есть. Некий король мечей, есть какой-то родственник, это мужчина, мужская линия. От него идет, да, по его линии идут проблемы. Проблемы, они, с чем это может связано? Наказание. Вообще, как выпадая, это как проблемы с чем могут быть? Какие-то хирургические вмешательства, проблемы с мужчинами, проблемы, разборки, враги. Есть, но это не проклятие. Есть помеха со стороны мужчины. Также вас может кто-то просто преследовать, кто-то кому-то в прошлом какой-то дед, какой-то отец некрасиво поступил там с женщинами. Ну вот вас наказывают. Идет враг оттуда. Вот, может, он женился на какой-то бабе, она теперь воюет с вами или с вашей семьей, или да, там с кем-то. Не обязательно напрямую с вами. Есть такой фигура, это враг. Дальше идет случайное колдовство. Тут как бы Так, ну тут отшельник идет. Есть такой момент, вот, что отшельник и монах это как одно и то же получается. Вы где-то есть работа, которая вроде вы даже заметили, что что-то было, вы чего-то коснулись. У вас случайно вы что-то подхватили где-то, подняли какую-то вещь. Может быть,
кто-то вам что-то предложил поесть, выпить. И вы это с этим человеком фактически никаких отношениях-то нет. Ну, кроме того, что у вас, смотрите, по негативу, вот вы держитесь, вы молодец. У вас есть защита, вы занимаетесь собой, у вас там есть в родовухе неприятности от мужчины. Вы можете страдать физически от этого, там какие-то операции делать. А у вас есть враг, который создает вам проблемы, может быть, даже на физическом плане, как препятствие, и энергетически, то есть он вас выводит. Вы защищены, но отшельник вы еще подхватили что-то. То есть где-то чего-то дотронут. Также по отшельнику случайно это вы могли выполнять какой-то ритуал, связанный с посторонними людьми, какой-то перекресток, какое-то место вот силы, пойти и там что-то накосячить. Почему? Потому что отшельник перевернутый. Вы просто случайно своими действиями, потому что отшельник также это еще и магия, это попытки себя защитить. Есть какой-то косяк, вы чего-то не заметили. Может, вас кто-то заметил, а было обязательное условие, что это никто не должен видеть. Либо вы подняли какую-то вещь, которую не надо было поднимать, или коснулись ее, или перешагнули, что-то странное лежало. Вы это откинули. То есть вот так. И есть вот совершенно невидимое. Ну, тут в сумме как бы есть негатив, и сказать, что он прям сильно сечет на вас. Может. В основном вовлекать вас в конфликтные ситуации, в ссоры, создавать вам проблемы. Серьезно, ну, вы почистились-то, собственно. Вот. Вам, ну, такая текущая чистка тут нужна. Я вам так скажу. И что итог, какая перспектива? Ну, тут хорошая перспектива, десятка пентаклей. Тут не затронута, кстати, ваша сфера финансовая. Может быть, она какое-то время будет стоять или не двигаться, но вы очень хорошо тут защищены. Мелкие есть пробои. То, что происходит с вами сейчас, это всего лишь, как сказать, замедление процесса вашего, да. И вы еще слишком сосредоточьтесь, если в магической работе для себя, или вы хотите какую-то работу, вам не стоит чиститься тут слишком. Вам нужно скорее активизировать ваши какие-то силы, потому что как перечистился человек и засел в одиночестве и закрылся от всех. Не закрывайтесь. Если вам нужна движуха, вам надо больше общаться и все как бы на удачу делать. И все-таки тут я говорю, что займитесь каким-то, подклад может где-то валяется, кто-то что-то занес, подкинул вам. Вот тут еще и подклад может быть. Займитесь этим. Так, по поводу третьего варианта. Что у нас тут происходит? Это все как-то... И ты, кто, если на вас порча? Защита чародея. Ну ты посмотри, какие у меня сегодня все предусмотрительные. Оно как бы говорит само за себя, хоть и картинка такая, да, страшнючая. Хотя она может также означать, что работа, над которой на вас какая-то работа с непроглядом. Вот чей-то непрогляд. Тут может быть вплоть до того, что над вами очень хорошо поработали, и вот это я вижу непрогляд на картах. Но мы будем смотреть дальше. Также, что вы на себя наставили непроглядов, тогда хорошая. Если вы не ставили на себя непрогляды или защиты, то будем смотреть дальше. Первое. Все-таки, что сегодня вас тревожит, но есть ли в этом какая-то негатив? Да. Значит, ошибочный выбор, помеха. Причем тройка кубков говорит, что этот человек совсем рядом. Также любовный треугольник, любовная магия. Это может быть также борьба за любовь. Не обязательно любовники, это муж, это может быть сестры, братья, поклонники. Да, у вас есть конкуренты. Так, есть ли на вас магическая работа в вашей любовной сфере? Ну, тут такая карта. Есть постоянные какие-то перемены. Что-то вы не можете, что-то ускользает от вас.
Также это, но эта карта не говорит о серьезном пробое, что все-таки по защите чародеев будем искать, потому что это может быть работа, которая хорошо защищена, мы ее просто пока не видим. Давайте посмотрим на физическом теле. Есть что-то. Все. Эмоциональная неустойчивость, неуверенность, может быть, в других людях. Есть вот какие-то все время эмоциональный контакт с мужчинами. Может, вы чувствуете какие-то непостоянность какую-то, что-то вас и вас может туда-сюда колбасить, и его. Ну, тут трудно сказать. Нет. Вот я мистической работы не вижу. Но может, она хорошо спрятана. Дальше. Смотрим. Родовуха. О. А вот родовуха очень хорошая. Да, родовуха. Тут родовуха. Все, что происходит сегодня, ищите в роду. Ищите также события при рождении какие-то произошли. Причем вы можете по этой карте, вы можете их не видеть, то есть вы с ними настолько прижились, привыкли к этому. И если это вы сейчас что-то заметили, то будьте уверены, что это происходило и раньше. Просто вы закрывали на это глаза. И в роду был конфликт какой-то, и сейчас он продолжает на вас действовать, вы никуда от этого деться не можете. Тут есть в родовухе неприятный момент. Да, родовая история. Давайте посмотрим. Физическая. Тут род ваш, он как бы физически, вот он вас поддерживает. Вроде как бы есть связь с родом. Но на физическом плане не могу сказать, что тут плохо. Вот куда оно выходит? Ваши вот эти конфликтные ситуации, споры, которые незаметно точат вас. И причем точат, давайте посмотрим ваши случайные какие-то. Колдовство. Так, вы любите брать на себя больше, чем несете. Тянете вы еще донор, раскидываетесь энергией, тянете чужие проблемы, взваливаете их на себя. У вас еще вот есть такая вот привычка. То есть тут, ну как сказать, да. Это родовуха на вас действует. Тут какого-то чего-то прямо кто это сделал, чего свежее. Вопрос был давний, вопрос был в деньгах. Все-таки замешана была женщина, ребенок, кто-то кому-то не заплатил. Вот такая вот история. Что, да, опять любовная карта. То есть явно идет семейные дела, враги, которые что-то не поделили, материальное. И эта родовая история, она вас просто вот сейчас вот как бы выплыла. Давайте по астрологии, вот что у вас за период. У вас сейчас период, когда вы оборачиваетесь на прошлое и начинаете подводить итоги. То есть еще, кстати, этот период, что вот когда-то что-то было вам лучше. Учитывая вот тут историю родовую, вы просто сейчас исчерпали весь позитив от рода, и вам нужно активизировать. То есть у всех, я не могу сказать, что карта плохая. Род действительно может быть и не виден по защите чародея, потому что вы привыкли к этому уже, не замечаете это. И то, что оно медленно точило вас, вот оно сейчас просто пошло как ярко вам показывать. То есть негатив тут есть, но он старый, давний. Хотите с ним что-то, можете жить с ним дальше. Не хотите, конечно, вам все время мешают люди, и возникают ситуации, которые вам, да, пожелали вот эти вот враги по роду. Когда вы родились, или когда кому-то помешали, или вы когда ваш родственник что-то там набедокурит. Тут я же говорю, расклад-то общий, а все индивидуально. И вот вы сейчас это продолжаете расхлебывать. Конечно, можно жить и так, как говорится. Почему нет? Но тут негатив есть, определенно скажу. И негатив идет, действует негатив, связанный с вашими родственниками, конфликтами, деньги, женщина, кто-то кого-то не обеспечил, неправильно поделил, просто замутил, и конкуренты. Вас эта ситуация преследует, та самая, за которую вы должны теперь расплачиваться по роду.
Он не заплатил, а оплатите теперь вы. Вот так вот. С вами была Аграфина. Напоминаю, все мои контакты под этим видео. Пожалуйста, только в письменном виде. И есть моя помощница, которая также Оля. Пожалуйста, не звоните. Да, до свидания.